большие изменения, дорогие друзья. Может быть, определенная трансформация в том состоит, что ты станешь другим. Стучит. Может быть, кстати, человек знака водного зодиака. И может быть даже какое-то тайное свидание. Но станешь другим. Гремит, гремит. Вы знаете, дело в том, что гремит. Может быть, даже вы, допустим, если кто-то не придет, вы, может быть, даже будете немножечко разочарованы. Но имейте в виду, дорогие друзья, если девушка ушла, неизвестно кому повезло. Дорогие девочки, энергия в тебе. Дверь откроет королева, хладнокровная, может быть даже вот такая вот пара, например, хладнокровное решение, допустим, может быть даже для мужчины, и сердце успокоит, ну что, может быть кто-то из прошлого, может быть ваша мама, может быть даже ваши дети, а может быть сердце успокоит романтическое свидание где-нибудь вот там, где захочется просто уединиться.